немножко, что у тебя получаться начало после купания? Без костылей, Зоя, без костылей. Слава, я уже иду, шагаю по Москве. Что у тебя получается уже начинает немножко. Ну да, еще будет становишься. Может завтра погода будет лучше и искупаемся. Ну да, уже лучше. Ничего, сейчас будем опять копаться. Ну, по Сочи, по Сочи.